Суджок-терапия. Су – это кисть, джок – стопа. Суджок – это эффективный безопасный метод лечения, разработанный южнокорейским профессором Пак Джи-ву. Как лечить бронхолегочную систему этим методом? Принцип суджок-терапии основан на системе соответствия органов и их проекционным зонам, которые находятся на кистях и стопах. Область соответствия бронхолегочной системе на кисти. Я обозначила ее розовым тейпом. Перед тем, как приступить к лечению, следует найти точки соответствия патологическим очагам в бронхолегочной системе. Вы видите линию соответствия диафрагмы и область соответствия бронхолегочной системе на кисти. Поиск точек соответствия на возвышении у основания большого пальца, который называется тенор. Для поиска точек и последующего точечного массажа можно использовать не только профессиональный щуп, как у меня, но и любые подходящие предметы, например, карандаш. А как узнать, что необходимая точка найдена? Она сама заявит о себе, даже не сомневайтесь. Чем больнее точка, тем точнее попадание в цель. После того, как точки, их называют еще шариками соответствия, найдены, я приступаю к процессу лечения. Массаж области соответствия бронхолегочной системы. Для массажа можно также использовать любые подручные средства, самое простое из которых – собственные пальцы и ногти. Кроме массажа, стоит использовать и постукивание, так называемую перкуссию, зоны соответствия. А это спиралька-массажер и диагностический щуп с роликом. Перкуссионный массаж области соответствия грудной клетки на стопе. Хочу отметить явное сходство стопы с почками, а в пальцах воплощена система соответствия надпочечником. При помощи такого массажа я стимулирую, помимо всего, почки, надпочечники и процессы, связанные с их деятельностью. Зеленым тейпом здесь я обозначила область соответствия грудной клетки на стопе. Черная линия указывает на прохождение меридиана почки. Следующий метод – аппликации, а среди него я выделю семянотерапию. Особенно я люблю аппликацию лаврового листа на область тенора. Тейп-колор – это аппликация тейпа определенного цвета на зону соответствия, аппликация самоцветов или литотерапия, а также метод акупунктуры и акупрессуры. Выбранный объект фиксируется при помощи клейкой ленты или тейпом к указанной зоне тенора. Очень хорошо для аппликации на область соответствия грудной клетки при обструкциях и фиброзе использовать кварцы, к примеру, горный хрусталь, розовый кварц, аметист. А также эффективно для лечения бронхолегочной системы использовать метод светотерапии. В данном случае для лечения применяю красный цвет с целью торможения избытка энергии, сухости и холода, которые доминируют при процессе обструкции и фиброза. В этом примере я использую светоимпульсный прибор для светотерапии Суджок-2, выбрав луч зеленого цвета для гармонизации. В суджоке есть много и других возможностей для оздоровления и профилактики. Подписывайтесь на мой канал и приходите учиться.